победа. Мы, возможно, мы их огорчили, но мы тоже ехали к вам в гости за победу. Вы прекрасно знаете эту трудную ситуацию. Каждое очко, можно сказать, на данный момент на вес золота, поэтому мы ехали с желанием победить. Естественно, что такое же желание было у хозяев. Первый тайм, можно сказать, что равное содержательная игра, возможно, без опасных моментов возле да, ворот. Возможно. Но с хорошим контролем игры, с хорошим желанием, с большим количеством единоборств, день каждый из игроков стремился не уступить сопернику. Второй тайм нужно это разбить на несколько частей. Первое, в течение 3-4 минут мы пропустили два совершенно, возможно, не вытекающие из игры. А затем был период, когда команда наша немножко, так сказать, задвигалась, появилось желание, хозяева, возможно, этот момент упустили, возможно, физическое состояние, возможно, психологическое тоже тренерам хозяева решать. Но видно было, что последние 15-20 минут мы переломили ситуацию. Пошли моменты, хотя на контратаке, одна-две контратаки, контратаки хорошего хозяева должны были решать, так сказать, все вопросы. Но, возможно, при счете 1-0 они бы как-то по-другому решали эти эпизоды. Но при счете 2-0 это самый, считается, в футболе опасный счет. Он больше расслабляет, чем стимулирует. Вот. Ну, я могу сказать только поблагодарить, сказать спасибо всем ребятам, которые проявили характер и за 4 минуты в конце игры забить два мяча это, можно сказать, дорого были возможности забить и третьи. Имеем то, что имеем. 2-2, я считаю, это объективный счет, который показал объективную силу соперника. самое я еще раз говорю, что мне понравилось это бескомпромиссно, принципиальное игра, честная игра со стороны двух команд. Каждая хотела выиграть, каждая приложила все силы, и я думаю, ни одну, ни другую команду нельзя за то, что не хотела выиграть. Все силы остались на поле. Что... А, как вы считаете, за рахунок чего вашей команде удалось показать характер и проводить их игры? Ну, характер не показывает за счет чего-то. Он или есть, или его нет. Вот. Поэтому команда у нас амбициозная, футболисты собраны амбициозные, с амбициями, которые поиграли в первой лиге стремятся туда-назад вернуться. Вот. А то, что в таких, в принципе, ситуациях и показывают. Есть характер или его нет. Можно было расклеиться, при счете 2-0 закончить быть, с крупным так сказать, результатом, можно было проявить характер. Ну, не буду все примеры Ливерпуля. но бывают такие игры, когда команда обязана проявить себя, показать свой характер. Сегодня был такой второй тайм, когда нам надо было Свой характер. И я рад, что он у нас в своей команде есть. Еще? Что это да? ну, я да поставлю. У вас в команде хлопцы Захидной Украины, Платонецкий, Рыжук. Я в вашем Ну, не сегодня не играли, сегодня в играли. центральность, восточность, Южная, мы все с Украины, вот они работают, работают хорошо, но на данный момент они немного уступают по своим характеристикам тем ребятам, которые выходят на поле, поэтому я не вижу здесь ничего такого страшного, самое главное, что они все в обойме, все хорошо участвуют в тренировочном процессе, поэтому я думаю, будут, придет их время. Я yeah. yeah. yeah.